Здравствуйте, меня зовут Ли Сингю. Я являюсь главным врачом клиники Куволь Oracle. Я начал осваивать профессию дерматолога в 2001 году в качестве врача-резидента. Получается, уже прошел 21 год. В 2004 году я уже имел сертификат специалиста-дерматолога. Проявившийся однажды псориаз нельзя полностью вылечить. Но хотя псориаз и неизлечим, есть несколько способов его сдерживания. Наиболее распространенный – это фототерапия или лечение ультрафиолетовыми лучами особого спектра. Другой способ – лечебные мази. В основном применяются эти два способа. В случае, если эти два способа не помогают, врач может выписать иммуномодулирующие препараты или назначить что-то еще. При очень тяжелых формах псориаза может даже применяться лечение инъекциями биологически активных веществ. Достаточно сделать 2-3 инъекции в год, чтобы поддерживать псориаз в пассивном состоянии. Однако проблема в цене. За одну такую инъекцию придется заплатить больше $1000. Псориаз находится еще в процессе исследования, поэтому и способов его лечения много. Витилиго вылечить возможно. Другой вопрос, что это очень нелегко. Некоторые пациенты полностью излечиваются, некоторые нет. Лечение витилиго также занимает продолжительное время, поэтому, как и с псориазом, лекарственная терапия не является главной. Используются лечебные мази и эксимерный лазер. В большинстве случаев лечение данным лазером отдельных участков кожи, например, лица, дает очень хорошие результаты. Однако, возможны также рецидивы. Если витилиго не реагирует на воздействие лазера и очаги продолжают появляться, то в таком случае задействуется лекарственная терапия. Если же заболевание не прогрессирует, что особенно касается небольших участков кожи, то возможно проведение пересадки здоровой кожной ткани на пораженный участок. Совсем нет. Причина в том, что пигмент может располагаться только во внешнем кожном слое или только в глубинном, а может и сразу в нескольких. И уже в зависимости от расположения пигмента используются разные лазеры. Однако при лечении пигментации надо также учитывать состояние кожи пациента. У некоторых она плотная и здоровая, а у некоторых тонкая и чувствительная. Поэтому если применить один и тот же лазер к пациентам с разными типами кожи, результаты от процедуры могут быть также разными. Пациентам с чувствительной кожей необходимы лазеры, наносящие коже минимум повреждений. Пациентам со здоровым кожным покровом доступен уже больший спектр лазеров и, возможно, более мощное лечение. Если учесть тип кожи пациента, можно снизить риск побочных эффектов и добиться хороших результатов. Именно поэтому в клинике должен быть большой выбор лазерных аппаратов. Так или иначе, большая часть пациентов дерматологических клиник женского пола, начиная от молоденьких девушек, приходящих лечить угревую сыпь, и заканчивая женщинами, чья кожа с возрастом потеряла упругость. Преобладание женской половины пациентов навело меня на мысль о создании специального женского отделения. Хоть мы и считаемся дерматологической клиникой, у нас также работает специалист-гинеколог. С возрастом у женщин стареет не только кожа, но также могут произойти изменения и в половых органах, появиться сухость, другие проблемы. Я считаю, что так же, как мы ухаживаем за кожей, которая всегда на виду, нужно ухаживать и за тем, что в какой-то мере скрыто от глаз. Поэтому я и решил также добавить процедуру лазерного омоложения влагалища, инъекции филлеров, а также интимную пластику. Все процедуры проводит, конечно же, специалист-гинеколог. Один из наиболее известных способов коррекции фигуры – липосакция. На втором месте лазерный липолиз, то есть разрушение жировых отложений при помощи энергии лазеров. Есть также инъекции липолитиков и лекарства для похудения. Однако ни один из способов по эффекту, конечно же, не сравнится с липосакцией, потому что всего за одну операцию из организма удаляются все лишние жировые отложения. За один раз можно избавиться от 1 до 3 литров жира, а это не шуточное количество. Эффект, конечно же, заметен сразу. Далее о лазерах. Есть несколько лазеров для похудения, которые получили сертификат FDA. Их эффективность уже была доказана. В нашей клинике представлен один из таких лазерных аппаратов – Sculpture. Уже после 3-4 процедур данным лазером при пальпации вы ощутите, насколько сократился объем жировой прослойки.
Не вернется ли жир обратно через некоторое время? Был ли удален жир путем липосакции или разрушен при помощи лазерной энергии, в области проведения процедур он больше не появится. Но есть один нюанс. Представим, что в области живота было 100 жировых клеток, из которых 50 удалили во время липосакции. Эти 50 клеток снова не появятся. Однако еще останутся другие 50 клеток. Если мы начнем много есть, эти клетки могут начать увеличиваться в размере. Если после липосакции живота, когда условно остается только половина жировых клеток, каждый день много есть, то так как количество клеток очень маленькое, жир может начать накапливаться не в животе, а в других областях, руках или бедрах. Или могут просто начать увеличиваться в размере оставшиеся 50 клеток. Поэтому даже после липосакции важно следить за питанием. Тогда результат будет радовать вас долгие годы. В худшем случае, в результате бесконтрольного приема пищи, пациенты приходят к нам снова через 2-3 года уже с желанием провести липосакцию бедер. То, что я сейчас скажу, относится не только к дерматологическим клиникам, а ко всем медицинским учреждениям. Врач должен уметь ставить точный диагноз. Только точно поставив диагноз, можно подобрать подходящее лечение и добиться хороших результатов. В области дерматологии все точно так же. В клинику пришел пациент с мелазмой, но получил диагноз веснушки. Так как эти два вида пигментации лечатся по-разному, результат лечения может оказаться не тем, что пациент изначально ожидал. Поэтому очень важно найти доктора, который способен сразу поставить правильный диагноз. Поэтому первый критерий выбора врача – наличие сертификата специалиста-дерматолога. В год в Корее выпускается всего около 70 специалистов-дерматологов. Однако, если вы окажетесь в Корее, вы поразитесь огромному количеству дерматологических клиник. Причина этому – потребность людей в дерматологических услугах. Поэтому небольшое количество специалистов-дерматологов побуждает к тому, что дерматологические клиники открывают также и врачи других специальностей. Проблема в том, что такие врачи с большей вероятностью поставят неправильный диагноз. То есть лучше выбирать клиники со специалистами-дерматологами, в которых консультацию проводит сам врач. Помимо этого важно, чтобы врач внушал доверие. Ведь врачи тоже люди и могут кое-где соврать для собственной выгоды. И еще одно. Когда работаешь с кожей, не можешь не использовать большое количество оборудования. Разные типы кожи требуют разных лазеров, поэтому чем больше лазеров в клинике, тем у нее больше преимуществ и тем более эффективнее возможно лечение.